Ну что, замело тебя, да? Замело. Впервые видишь такую зиму снежную, да? Эх ты, малыш. Тая не выходит. Поела и не выходит. Ну что, покажем, что у нас происходит, да? Давай покажем. Доброе утро, друзья! Сегодня 3 января 2024 год, на календаре среда. Меня зовут Денис, и вы на моем канале «Жизнь за чертой города». Друзья, я живу в Сибири, в Кемеровской области, и сибирская погода нам преподнесла большой сюрприз. Нас завалило снегом. У нас 3-й день подряд идут сильные снегопады, а вот сегодня еще добавилась метель. Усилился ветер, и все задувает, метелит, вьюжит. Какой еще эпитет подобрать даже в голову не приходит. В общем, нас завалило. Въезд на поселок полностью закрыт. К нам не пробраться. Техника не чистит, потому что техника работает где-то, наверное, на других объектах в авральном режиме. В общем, дороги нет совсем. Видите, у меня даже нет машины здесь, потому что я просто на поселок на свой не проехал. Если будет возможность, я вам сегодня покажу, где моя машина. Она брошена вдоль дороги стоит. Попытаюсь днем до нее добраться, но вот такая ситуация у нас происходит. Вчера шел снег просто без ветра, а сегодня еще усилилась метель. И бесполезно что-то чистить, только прочищаешь, и снова все метелит. Самай. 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 Малыш, ну перестань, ну это же Замай. Вышел на улицу, друзья, хотел похвастаться, что метель закончилась. Из окна вроде как было видно, что не метет. А нет, ошибся. Метель метет. Снега, конечно, очень много. Мы, сибиряки, жаловались на то, что зима какая-то бесснежная у нас стоит и так далее. Вот теперь какая-то осенняя погода. Природа, как всегда говорила моя мама, природа свое возьмет еще. Не переживай, она говорила, сынок. Когда я жаловался, что вроде как уже ноябрь, а снега нету. Всегда мама говорила, природа свое возьмет. И, как всегда, мама права. Я даже не то что боюсь, не хочу проходить вот сюда, потому что, ну давайте пройдем. Ну, снега реально много. Сейчас буду идти по сугробам. Жду сына. Так. А что я жалуюсь-то? Жалуюсь-то, улицу-то прочистили. А я жалуюсь. Подъезд ко мне сюда есть, просто в моей улице нет подъезда. Погрузчик, оказывается, был. И проехать-то можно. Да. Вот осталось здесь только мне раскидать. О, так тут прекрасно. Все, а я жалуюсь, сижу дома. Дороги нету. Все нормально. Только улицу мою надо почистить. Ну, сейчас приедет сын, съездим за моей машиной. Собаки сбивают с ног. Да, вчера еще совсем было не так. Ко мне приехал где-то часа в 4 Леня. Это, кстати, для тех, кто спрашивает в комментариях, куда делся Леня. Никуда он не делся, просто не попадает в кадр. Конечно, он там застрял, я с лопатой ходил, вытаскивал его, помогали соседи. Ну вот сейчас почистили, ситуация маленечко поменялась. Маленечко. Ну, по крайней мере, доехать можно. Да, это что-то. Да, я начала линять. Так, ну что ж, пошли к себе. Ну, здесь только вот лопатой остается мне пробивать к себе дорогу. Пробьем.
Да, метель не прекращается. Кстати, про погодные явления. -3, было на улице сейчас -10, по-моему, я посмотрел на градусники. А ночью нас сегодня ожидает сильный мороз, 25 градусов. Такой мороз будет 2 дня, потом снова потеплеет до 5 градусов ниже 0. Уголь. Мне позвонил ребенок, сказал, что он подъезжает. Выходи, повстречай, забери продукты у меня. Ну и сейчас поедем заводить мою машину. Где он есть? Я аж упал. Погнать малыша. Ладно, паркуйся, пошли продукты вытаскивать. Ну так что ты паркуйся? Ну так как сейчас разворачивайся? Я там нормально почистили? Вначале широко. Давай пакет, а ты коробку возьмешь, да? Так, ну-ка не лезьте, не лезьте. Пошли. Давай, иди вперед, иди. Давай, малыш, проходи, потом играть будешь. Мы поехали, друзья, за машиной. Попробуем завести, но я думаю, заведем. Щенки раздал через Авито. Ольга помогала. Объявление тоже размещала. Проходи, малыш. Кстати, почти всех забрали с Прокопьевска. Ярослав, слышишь? С Киселевска только одна женщина забрала щенка. Ты что, не глушил? Собак возьмем с собой? Они чистые.
Давай разгон. Видишь, брюхивается. А что она сама себя закапывает? Ну, широко почистили здесь. Не гони сильно. Я вчера домой шел целый час. Вот у Чайки оставил машину. Зачем у Чайки можно? Здесь негде, Ярослав. В одну линию была дорога. Если я на дороге машину оставлю, ночью любая проезжающая машина просто бы уперлась бы в мою и все. Нету, ни карманов не было, ничего. Все заметено было. Более того, я сюда вот сунулся, вот сюда в улицу. Я думал, проеду, может, тут почищено. Я здесь в начале улицы застрял, вот там, с центральной дороги. Хорошо, у меня лопата в машине была. Откопал задние колеса и выехал. Ну, слушай, хорошо почистил. Тихо, не гони, направо сейчас. Вот этот вот стоял, УАЗик. Так это сейчас почистили, Ярослав. Вот только УАЗик, видишь, он в сугробе стоит. Это только сейчас почистили. Ничего не, и дорогу расширили. Вон погрузчик, видишь, вон работает. Погрузчик. Все узко было. Для одной машины. Подожди, видишь, он прет как танк. Да, катаклизм, конечно. 3 дня подряд снег. А сегодня еще и метель. Еще идти так было тяжело. Снег-то набуранило. Он вязкий такой, мокрый. А что ты мне говоришь, что это старость? Привычные твои шуточки на миллион. Вон она стоит забураненная. Вот она. Че, давай пробовать заводить. Че, завелась, что ли? Не, серьезно. Завелась? Что-то так тихо. Что, подождем, пусть прогреется, да? Вот она, Чайка-то. Ты знаешь? База отдыха. Не, серьезно. В том году они предоставляли места здесь для семей на Новый год, на новогодние каникулы. В этом году не знаю. Ну, молодежь он ходит, отдыхает, значит. Похолодало резко. У тебя нет градусника? Что там на площадке разумеешь? Так вот здесь вот. База отдыха Чайка.
Хорошо, когда есть дети, да, друзья, которых можно попросить, и они придут на помощь, помочь родителям. Ой, Яр, открой дверцу, пожалуйста, окно закрой. А? Мое окно открыто. Че, я поехал? И ты поехал? Все, спасибо. Все, поехали, друзья, до дома. А? Сын просит заправить его. Ага, прогрелся. Ничего он не прогрелся. Ну все, друзья, я дома. Доехал нормально. Поставил на прогрев ее. Позвонил Лене, сейчас приедет, заберет ее. Не рискнул я у себя на ночь оставлять. Морозы все-таки. Пусть у него стоит в городе дома, под окнами. Сказал, будет заводить с глюка. Там все равно теплее, чем у меня здесь. Если интернет-прогноз обещает 25 градусов, у меня здесь будет 30 градусов. На небе, видите, какое явление необычное. Облака разорвались. Там, видимо, солнце идет к закату. Видите, оранжевое. Так, проходим, не задерживаемся. Вот такая жизнь, друзья, за чертой города. Снежная, завьюженная. Пойду попью кофе. Собаки играют, им небольшим. Морозы, метели. Им так весело. Сейчас им молочка дам. Кстати, друзья, метель-то прекратилась. Время 5 часов вечера. Я пошел за углем, метели нет. Можно мне пройти, уважаемые хвостатые? Видите, друзья, как резко похолодало. Было -3 с утра, а сейчас -20 уже. Как обещал интернет-прогноз,
мороз наступает. Собачки мои, заснеженная тайга. Я хотел сегодня туда спуститься вниз, да ничего подобного. Сугробы такие, что туда просто не пройти. Ну что ж, друзья, вот вы провели один день со мной за чертой города. Знали, как живут сибиряки, как борются со снегопадами, с метелями. Баня приоткрылась. Жду Леню, отдам ему машину сегодня. Я уже говорил, что он заберет ее. Дома топится печь. Тепло. Уютно, хорошо. Но вьюга успокоилась. Тишина. Только снег скрипит под ногами. Собачки играют. Сейчас почищу собачий будок. Снег, чтобы собакам было хорошо проходить. Так. Друзья, ну что ж, я с вами попрощаюсь. Спасибо, что провели небольшое время со мной за чертой города. Будьте здоровы, счастливы, любимы. Пусть все родные и близкие всегда будут рядом с вами и поддержат вас в любой ситуации, чтобы в этой жизни не случилось. До свидания, увидимся. Всем пока.